Термосумка. Вместительный современный материал. Есть держатель для шампуров. Водонепроницаемая. Несмотря на вместительность, термосумка легкая и компактная. Внутренняя подкладка. Легко очищается от загрязнений. Двойной замок с мягкими ручками. Поможет открыть сумку. Частично без значительной потери температуры. Сохраните прохладу и теплоту продуктов и напитков во время пикника на свежем воздухе. Удобная транспортировка продуктов на кемпинг. Сохраните свежесть продуктов в дороге. Путешествие с детьми.